Привет! Давайте посмотрим, какая удача уже стучит в ваш дом. Какая удача на пороге на вашем. Карта Клевер. Действительно, карта удачи, карта счастливого случая. В чем будет состоять удача? Сейчас посмотрим. Вы откроете двери, вы стояли на какой-то развилке, не знали, куда пойти. Но вы найдете правильное решение, подберете ключ к решению какой-то проблемы, потому что вы можете все. Вам все подвластно. Также кому-то, кто-то из девочек получит известие, либо приедет человек, которого вы долго ждали. Вы получите еще также ценное предложение. И опять идет речь о какой-то женщине. Какая-то хитрая девушка, подруга, соседка затесалась в вашем окружении и мутит воду. Но по карте якорь вам ничего абсолютно не угрожает. Эта девушка абсолютно вам не опасна, потому что карта медведь, за вами стоит какая-то очень мощная сила. Это даже могут быть ваши умершие предки, ваши духи рода, они вас охраняют. Поэтому еще удача на пороге. К вам в дверь постучится любовь. В вашу жизнь идет настоящая любовь.